Зимний натуральный сироп, который согреет и избавит от кашля. Приготовить этот сироп очень просто. Тщательно промой редьку и высуши. Срежь верхушку и ложкой удали сердцевину, оставив небольшое углубление. Заполни пустое пространство медом примерно на 2/3. Накрой срезанной крышкой и оставь при комнатной температуре на ночь. Утром в редьке образуется целебный сироп, который можно принимать взрослым по 1 столовой ложке 3 раза в день, а детям по 1 чайной ложке 3 раза в день. Это простое и эффективное средство. А ты доверяешь народным рецептам или предпочитаешь сироп из аптеки? Делись в комментариях.